Да, запрошуємо Антона до нас. Ось Антон. У нас таке питання тут. По дебюту, де, ви, де закінчились ваші теоретичні Ну, на самом деле, до ФРСД-7. Тобто, до входу ФРСД-7, я знал, что черные форсированно не проигрывают, да, что так играть можно. Какая-то живая игра такая. План черных коня на h4 поставить, какие-то проблемы создать. Вот. First d7 так не Так вот d7. это первый ход от себя. Да, первый uh -huh. ход от себя. Не ты от себя. Ну не знаю, ну как бы основная задача была какую-то игру получить. Тому, как бы, чесно кажучи, я не особо как бы, вникал в об'єктивної оцінку ну, как Якраз, стосовно об'єктивної оцінки позиции, вот було цікавий дуже момент. Чесно кажу, ну не знаю, ну так вот, після вже тревожно, і нам так, так само видавалося тут, що все-таки комп'ютер це оцінює плюс один. Досить. Ну, Мабуть, це дійсно позиція гірша, тому що у вас якось за. Пару слонів, ну крім коня на Б4, поки що такого сумнівного. Мабуть, якихось особливих uh, позиційних козирів немає. У Вас інше бачення цієї позиції? Чи ви можете згодитись з цим твердженням? Не мене має бути інше бачення цієї позиції? Я згоден цілком. Не, вы, Тем кажется, более вы, с компьютером. Не, ну я, я просто как вы разработали только хит после теории, и у вас как-то допредло позиции всего аспекта. Не, ну я как бы, я честно говоря, вот и во время подготовки изучал. Конечно, конечно, конечно значительно лучше редакция для черных, когда на е 6 белопольные слоны меняются. Это, конечно, как говорят, в Одессе, две большие и четыре маленькие разницы. Вот. Но как бы тут немножко не получилось, как бы задуманное пришлось поменять коня на слона. Вот. Я, честно говоря, в ТРСД-7 у меня был сопряжен, можно назад, да? Угу, С ходом конь 4 Это безумно совершенно. Жертву, вот. жертву Да, мы также же Ну, тут и слон 2 Ну, не знаю, может, так надо было играть на самом деле. Вот, как-то в ферзь 7 слон, может быть, коня 4 надо было ходить. Вы же, даже часто в составе Болеславского вы дуже часто и жертвуете якость самую таким чином. Забирает, допустим, на E4 и... Так, я уже года два не жертвовал, наверное. Ні, ну але коли же. Ну, це во времена туманної молодості, да. так. Вот. Ну, а вот тут цікавий момент, тут саме про об'єктивність. Тут нам передали, що вам... от, ну, ні, вчителя. Ні. Тут. Ще видно, слон G4 буде, так, да, зараз. Ні, чкати, тут слон G4, да не ну, є. Так, ось тут. Слон G4, кіньє в 6 слон f3, таке враження, що... Саша повторяв входу, і был не проти нічій, чи ви думаєте, це просто так? Ну я думаю, що он хорошо меня знает, он был уверен в тому, що я откажусь. Ага, тобто ви так. Ну, просто І вчора ви, напевно. Ми, ми до чого ви думаємо, І вчора у вас була партія зубом, коли вам пропонували нічию і 4, Там вже таке було враження, що у вас об'єктивних передумав грати цю партію немає. І сьогодні так, це ваш такие краду шахова. Ну как, об'єктивної всегда есть на самом деле. От мене помню. когда-то на меня произвело впечатление комментарий Фишера к своей партии, по-моему, с Ларсоном, вот, что позиция равна, но не ничейна. Вот, как бы она может хуже, но не ничейна. Поэтому как бы, пространство для ошибок у обеих сторон тут а, очень ага, много. на хит, самом деле. Такие петхиты вот. Пить Антона Корвова. Цикавый петхит. Слон b8, слон g2. От но H8. я должен ходить, конечно, h5. Я не знаю, при слоне на c7 или на b8. Это логично, во всяком случае, если как бы получил такую позицию, то нужно демонстрировать какую-то предприимчивость. То есть мой план пойти h4, да, если соперник пойдет h4, то конь станет на g4. Не знаю, насколько это хорошо. Вот тут, кстати, был ход h4 за, за, за белых. Вот. Кинь g4, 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 h4. Поражаем анализ. Кинь g4. Да, слон g5. Вот. Весьма неприятно выглядит. Смысл в том, что он может быть ферзь c7, да? А, ферзь да можно? Но все равно, вот... Ага. И даже шаг то Сейчас, сейчас, сейчас. Ага, да. Да, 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 да. Да, да. Значит, это не здесь. Так, подождите, а в какой же момент? Нет, это у меня, видимо, галлюцинация. Не обращайте внимания, да. С4, конь g4, все-таки... Ага, тут я сразу пошел, а4, да. Вот. Ну нормально, я как бы проскочил. Я боялся дать вот эту вот позицию. Если на h5 белые поставят h4, потом слон выйдет на h3, и конь g4, слон g4. Uh -huh. Просто, ну, взятие ферзь 2 на g4 слабость. И даже жертва фигуры, конь h4 какая-то психопатическая, после ферзь 4 там ничего не дает. Uh -huh. Просто вот, вот тут уже как бы белые uh -huh. ничего не сделали, черные сами вскрыли позицию. И я уже слабости начинают обозначаться. Ферзь 2 ферзь 7. Ну вот ладья А4, мне кажется, ход вообще как бы не в ту степень, как бы смысла особого нет, я не знаю, можно было как-то АЦ1, вообще как-то Б4, Б5 хочется поставить, да, белым, и после этого там идея, либо Б6 вырезать слона, либо если АБ побьют черные, то после ЦБ очень сильная отдаленная проходная будет, и вообще как бы вот, ну на движение пешек, пешки Б логично, как бы при слонах хочется ускрыть. Вот. А Саша почему-то начал заниматься тут достои, Досто... Досто... ну, профилактикой. Не будем Достоевского пугать. Вот. Ладья F7, Ладья А2, Ладья f 8 Ладья F1. Ну и в этот момент я пошел D5, потому что, как бы, ну, наверное, лучшего момента уже не будет, чтобы, как бы, скрыть. Я не знаю, как эта позиция объективно оценивается. Честно говоря, может, вы знаете. Не, мы принципово здесь так Выключила компьютер, устанем сейчас. На принциповом выпадково вышло, но потом вы решила не включать чтобы трохи головой подумать. Навершая его просто. Ну вот здесь, например. Еды, да. еда. ЕД. Вот первый спорный момент, конечно, ход g4. Может, надо было как-то разменять коня пока, потому что он как-то в игру не вошел после. Тут вот кинь ед 5 Е4, то? Так, конь ЕД5, да, CD и E4. Вот как эта позиция оценивается, я не знаю. Я, в принципе, хочу побить, наверное, только на g3. Но эта позиция может, стать уже неприятной быть после размена на жетле для белых, потому что слон как-то ну. достаточно пассивно стоит. Ферзь стоят на е 5 какая-то, не знаю. А если защитить тупо, ферзь E3. Во. Ну хорошо. Какие будут мнения? Mm -hmm. Такой ход, надо выигрывает, да? Так, ферзь E4, да? Да. и 3, и тут еще непонятно, кто кому Рабинович. Так а здесь все в теряются. теряется, да, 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 да. Еще там и слона 7 у меня будет ресурс в конце. Слон да. да Нет, ну, тут хотя есть Хотя слон... слон... а слон... Б у и накость клоуна, да. Б... Слон... А вот это за вот это вот, да, по белой диагонали заряжают черные. Да, ну это так. Ну здесь и слон G3, да. Не, слон... не, ну я слушаю. Не, ну хотя бы можно побить короля шлысам отползти. Слон... Да, слон... Я... с лишним я а если слон G3, а, да, со слон G3 тоже можно. ну тут да, черные, должны выигрывать не в этой раз. позиции, конечно. А вы Нет. Ну все равно присаживайтесь. У нас принудительный сервис. Я понял. Еда, ед G4, ну да. Но Е4 ход логичный, конечно, потому что хочется вскрыть диагональ. Слон c5, ферзь g5. Но здесь вот слон e7, второй принципиальный момент. Достаточно ли атака у белых, у черных при разноцвете будет. Например, ладья e7, конь бьет d5, конь бьет d5. Ну, это такой иллюстративный вариант. Ладья f8, король f8 взял. И здесь, по-моему, очень сильно. А что сильно тут? Про f7, по-моему, нет? Ладья f7, да, но ну, что-то вот здесь... Да? Может, ферзь e5, да, Ферзь e5. Вот. Да, я хочу ферзя на e5, ладью на f7. Например, ладья c2, да? Пока... А, нет, сейчас шах. А шах, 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 шах на d1, да, выбежали. Ну, да. И выбежали. Загрузка да, очень просто, форсальный а, а фарш там уже. Ну, да, форсальный да, тракт да, тракт да, тракт да, тракт да, да, да. Да, вот тут да проблемы. Как защищаться? Он может уже никак, кстати. Но Все. во всяком случае выглядел впечатляюще. У белых нет контр игры против короля черных, несмотря на то, что он на f8, он, вроде, тоже стоит не особо. Ну хорошо, слон e3. Ну, вот какой-то ход, он тоже как бы немножко не туда выглядит. Но что предложить замен, непонятно. Ферзь e5, слон f4. Я не знаю, как тут надо играть, на самом деле. Наверное, шаха ферзь c3 все-таки самое как бы грамотная. Вот. Ну, слон d6, ход верный, на мой взгляд. d4. Тут какая-то опция была конь нибудь g4. Да. Но к чему это все ведет? Как играть? 9 6 Это геймойер? Не знаю. Треба рахувато. Но дело в том, что вот если белые как-то... Ага, словнождан на b4 мы заберем, да? Да. CD. Не. Что намыли? Нам ну разумеется, а тут нет, так D2 А если c5 перегородил, то... То что? Как Все перегородил? шах на забрал на c5 да, согласен, похоже хотя бы две лишних пешки было. ну да, там с на два 2 особенно. вот ну а -а -а. я просто, ход d4, я уже вцепился у него зубами, я не хотел как бы ничего считать и здесь это могло укнуться проблемами вот такой вот ход был конь d3 F6, да, ед и ферзь е6 тебе точно пришлось посчитать что-то, как минимум ну как ходить? Да, конь h5, например, мне нравился ход во время партии. Не знаю, насколько он хорош. Смысл в том, что на ладе f7, ладе f7 и мат по первой грозит. Она а же g6, конь g6, да? Она а g6, конь g6, да. Ну, например, вот ну, на g6. На слон 3. Да, все, да, все зекало, да. Конь g6. Ну, вот хорошо, например, вот так. Для начала. Но здесь, наверное, какой-то ход типа король h7, да, должен выигрывать. Потом по первой как-то мат. Логично. Ну да, в принципе. Поэтому, может, до 4 не ошибка. Это все-таки... А, а будет мат? А? 1, ферзь 5, ферзь 1. Например, так, да? Ну, сбываемся. Ну, наверное, шах дать сразу, грамотно. Не, не, так что, у нас е ну, шаг, ну, может... Йоден все... подумал, краще. А, так вот, да, Финес все забрал один. просто. А, ну, а с е краще сейчас. Да, да вот. сразу замотал. Ну, ты и все. Вот, это Маш. Венец, Дома. да. Что вот, да. Ну, почти. Но в следующем ходе. Угу. Вот. Ну, значит, в принципе, D4 как бы ход логичный. А какие тут еще опции были у белых? Трудно сказать, да? Ну вот, например, G5, D3, ферзь D2 был ход. Я не знаю, к чему он ведет. Вот. Теперь эта идея с понять g4. Что? А, ферзь не висит на e1, да. Теперь эта идея с конь 4 по всей видимости, не работает. Но есть такой ход. Вот. Теперь на взятие ладья f6. И какой-то мат на g1 получается. Ну, да. Вот. На слон e7. Тут может уже конь 4 Конь g4, да. И тоже мат на g1 как-то получается. Например, если ладья ушла, то просто так, да, как-нибудь. Ну, да. <свечу> но ну это не обязательно, оно так красиво. Что-то много фигур <свечу> набросилось. Ну, а, <свечу> <свечу> ну, возможно, эта позиция вообще выигранная <свечу> Все-таки король у белых слаб, слишком много. Ну, а, конечно, да, ферзи 1, я не знаю, какие ходы, но конь 4 по-моему, сразу выигрывает. Ну, да? Да, вот. Ну, проблемы белых начались с того момента, как вот Саша начал заниматься профилактикой. Это я уже говорил, но еще раз повторю, мне что-то эта мысль нравится. Вот. Мне кажется, что надо было как-то b4, b5 вот эту вот идею проводить. І там у білих дійсно очевидний плюс. Ну так, ну дійсно, от е, мою е, глядачам було просто фантастично бачити ці всі комбінації, тому що... Ні, ну серйозно, тут от, от що ми мусимо сказати, Антону, це дякую не, не просто за те, що він сьогодні в черговий раз прийшов на Першку конференцію а передусім за те, що напевно в цьому турнірі, ну, так, в цьому турнірі, от. Тобі Антон, нема, можливо, таких блискучих спортивних досягнень до кінця десь. Але бачите, у вас є саме в Да, там. Але так, я не знаю, чесно Час, кажу, так як ти вмієш створювати такі просто феєрії, нічого, шоу, та це, це дійсно, так само в ніхто не вміє. Хвалую клівіту приємлю, равнодушно. Надіюсь, да. ти не сприймаєшся клівітою. Це дійсно. Захвала, це І таким чином, дійсно дякуємо, що ти прийшов. Дійсно, класні комбінації. Глядачі, думаю, що називається романом говорити, зацінили. Ну що ж, тоді, сподіваємося, да. ти ще раз, завтра до нас прийдеш. Хоті, Хотілося Хотілось, б. Да. Да. Хотілося б. Да, у нас був Антон Коробов.